I'm not sure if I should speak Swedish or English. Prata svenska istället. Det som ni vill. As you like, but I think maybe if I use English, some of you probably understand it well, and then there will be a translation also to Russian. So we're going to show a movie, film, that was made quite a few years ago. It was made by me and also by Helena Aapanen, who is my wife. It's a sort of documentary, actually. Дорогие друзья, приветствую вас здесь. Я не очень пока решил точно, на каком языке мне лучше говорить, на шведском или на английском. В принципе, могу говорить на любом языке, пожалуй, буду говорить на английском, чтобы те, кто и так понимает английский, меня поняли, а если кто не понимает, то будет перевод. Сегодня мы покажем вам мой документальный фильм, который несколько лет назад был закончен. И я делала не один, я делала вместе со своей женой Хеленой Аапанен. And the reason that this film was made is because of a book that I did together. I did this book together with somebody else, with another artist from Sweden, Lars Bernesson. Комиксов, которую я написал вместе с другим шведским автором комиксов по имени Ларс Шунесон. And the reason the book was made was because of a journey that we did together in 1999. We went to what was then no more it was ex-Yugoslavia because Yugoslavia already split up. We were invited to a sort of comics festival in Ljubljana and in Belgrade. It was supposed to be in two different cities. А почему же, собственно, мы создали эту книгу? А книгу мы создали в 1999 году. Тогда нас пригласили на фестиваль комиксов. Он должен был проходить в двух городах, в Любляне и в Белграде. И получается, что это уже была бывшая Югославия, на тот момент Югославия уже как страны не существовала. But because this was in May in 1999, just before we left for Ljubljana in Slovenia, NATO decided to attack Serbia. And it wasn't possible to go, they closed the border, it wasn't possible to go to Belgrade anymore. But we went to Ljubljana, and we were a little bit, we were frustrated because we really wanted to go also to Serbia. Но так получилось, что как раз накануне того, когда мы должны были ехать в Ljubljana, началась атака НАТО на Югославию, на Сербию, и мы из-за этого очень расстроились, мы были в шоке. And also we had made some friends. We knew a guy in Belgrade who's called Aleksandar Sograf, who is also a comics artist. And we were a little bit angry because our governments were bombing him, trying to kill him, and we thought it was kind of unnecessary. Ну и кроме того, за то время, что мы уже успели побывать в этой стране, мы познакомились с разными людьми, в том числе познакомились с автором комиксов по имени Александр Зодров. И нам казалось, что все это как-то очень несправедливо, что НАТО бомбит его государство, и нам это все очень запало в душу. But anyway, we wanted to go somewhere because we still had some time. We wanted to go somewhere in Yugoslavia. We went to Sarajevo because we also had some friends there. We spent a few days there, and this was the impressions we had at that time became the idea for the book Bosnian Flat Dog. No.
и несмотря на то, что мы не смогли попасть в пункт назначения, у нас все равно оставалось несколько дней, нам хотелось попутешествовать по Югославии, поэтому мы поехали в Сараево. Это были незабываемые несколько дней, и по мотивам нашей вот этой поездки мы и создали книгу комиксов «Bosnian Flat Dog» или «Плоская боснийская собака». Yeah, so we started working on the book, and it took us a few years. Around 2003, the book was almost finished. And then we got invited once more to the same places, to Yugoslavia, to Ljubljana, to also to Zagreb in Croatia, and to Belgrade, and to Bosnia. It was like a little tour where we were showing the work we had done for the book. But we were a little bit afraid about what people would think about our book. Ну и затем несколько лет мы работали над книгой, и как раз в 2003 году, когда она была уже более-менее закончена, так получилось, что нас снова пригласили на такой же фестиваль комиксов. И как раз города были почти те же самые. Это была Любляна, Словения, да, это был Загреб, Хорватия, Белград, и в Боснию нас тоже пригласили. И нам, с одной стороны, было интересно, а с другой мы несколько были напуганы и были не уверены, как люди отреагируют на нашу книгу в этой стране. We wanted to try to make people in a good mood, and we decided to build a life-size puppet, which is supposed to be the mummy of Josip Tito, because we knew almost everybody really likes Tito, so we thought if we bring him along, people will like us. Ну, в общем, нам хотелось всем поднять настроение, и мы ничего лучше не придумали, как создать такую бутафорскую куклу в полный рост Тита, потому что нам кажется, что всем там нравится Тита, и мы подумали, что вид вот этой вот куклы, мумии порадует людей. So this is what the movie is about. It's the documentary of what happened when we went to ex-Yugoslavia with this book and with the mummy of Tito. After the journey, we had all this video material from everything, documentary material. And it took a few years again before I really had the time to do anything with that. Ну, собственно, об этом и будет документальный фильм, о том, как мы вместе с книгой, о том, что произошло в бывших странах, в странах бывшей Югославии, и с мумией Тита путешествовали по странам Югославии. А затем, когда мы вернулись из поездки, у нас остались кадры, где мы впечатлели вот это все путешествие, и некоторое время они просто лежали, мы никак не могли за них взяться. So now we're talking like 2007-2008, and once I had made a sort of rough cut of the movie, I realized I didn't have enough material. There were so many things I wanted to have in the movie, but we forgot to shoot those things when we were there. Ну и затем настал уже где-то 2007-2008 год, я снова стал работать над этой записью, сделал черновой вариант фильма и вдруг понял, что материала недостаточно, что хочется показать еще какие-то сцены, которые мы тогда забыли заснять. So I really didn't have another choice but to do everything as animation. So that's what I did. You will notice in the film that the animated scenes are different than the documentary scenes. The documentary is video, the animation is all in shot on Super 8 material. Ну и ничего другого мне, разумеется, не оставалось, как добавить эти недостающие сцены в виде анимации. Что я и сделал, и вы заметите, когда будете смотреть фильм, что там присутствуют два пласта, и они сняты на разные пленки. То, что снято, то, что документальная часть, да, она снята на обычную пленку, а анимация снята на 8-миллиметровую супер 8 пленку.
And the reason why I chose Super 8 is because once again back in 1990, that's a long time ago, I was actually given as a gift like a sort of grant from a film festival in Stockholm. They gave me 2 kilometers of film as a kind of grant, and I could choose which format I wanted. So I chose Super 8 because I thought if you have Super 8, you get a lot more minutes of film than if you choose, for instance, 35 or a more professional format. Почему, собственно, я выбрала 8-миллиметровую пленку? Это тоже интересный вопрос. Дело в том, что в 90-м году, да, это было давно, я получил на фестивале, на кинофестивале в Стокгольме такой вот необычный приз или грант. Мне подарили 2 километра 8-миллиметровой пленки. И я, когда выбирала, в какой форме будет, на что будет снята моя анимация, да, добавок, эти дополнительные сцены, я подумала, что 8-миллиметровая пленка будет удобна, потому что я смогу тогда зато сделать больше, да, я смогу снять дольше. So now I had all this Super 8 material, lots and lots of cassettes of Super 8. And the problem was that I didn't really have an idea for a film, and I didn't really want to make a film because I was doing a comic book at that time. I was doing Pixie, actually, and it took me several years, and I thought, okay, I will put all this film in my freezer, because film is like a living material. You put it in the freezer, it will last for a long time. So that's what I did, and I thought, I'll make this film a little bit later. Ну и как-то так получилось, что я снова на все это посмотрела. Вот у меня вроде есть пленка, есть какие-то уже готовые снятые сцены, но идей так и не было, и поэтому, кроме того, я тогда занимался другим проектом, я делал комикс Pixie, он занял некоторое время, несколько лет над ним работал. Вот я подумал, что в принципе с фильмом ничего не произойдет, это просто пленка, я решил положить ее в холодильник на несколько лет. So... it actually took a long, long time because I kept doing comics and somehow that was I never had the time to start a movie until this project came along with Tito and Ice, and that was like 18 years later in 2008. So I took this film, this Super 8 film that was in my fridge or freezer for 18 years, and I made the animated scenes that you will see here tonight. Ну и на самом деле заняло все это очень и очень долгое время. Я все время откладывала, у меня были другие проекты, я постоянно занимался какими-то другими, я делал другие комиксы. Но затем в 2008 году, 18 лет спустя, я решил все-таки доделать достающую анимацию, и сейчас вы увидите, что у меня получилось. So hope you like it, and if you maybe there will be some time after the film if you have a question or two, I will try to answer them. So have fun. Надеюсь, что вам понравится, и если у вас какие-то вопросы, то я отвечу на них, конечно, после показа. Спасибо.